Печь длительного горения с водяным контуром. Нужна ли вообще? На мой взгляд, это полнейшая утопия, потому что печь перестает быть энергонезависимой. Объясню почему. У вас появляются такие лишние звенья, как насос в системе отопления. Он в любом случае должен быть для того, чтобы система отопления была эффективна. В случае, если у вас отключается электричество, у вас должен быть резервный источник питания для этого насоса. Если вы хотите просто растопить печку, вам будет необходимо, чтобы у вас циркулировало тепло по теплообменнику, иначе он придет в негодность. Вы не сможете отключить водяной контур от самой печи. И лучше, когда у нас система отопления котельная отдельно, а печь-камин отдельно. Это самая правильная система. Ну а нас про печи, камины и отопление переходите и подписывайтесь.